Треба, щоб ця рубрика була більш актуальна, чорний список, і набагато більше тварин буде врятовано. І треба е, розуміти, що інколи підвал це краще, ніж е, руки е, дивних невідомих хозяїв. Да? З цим треба розбиратися, проводити співбесіди, е, розуміти психологію, з ким спілкуєшся, а потім вже віддавати. Да? Якщо людина каже, що а в мене було багато котів, я знаю, що робити. Блять, це зразу зрозуміло, що сюди не треба нікого віддавати. E Такі е, формулювання як Ой, а що ви так питаєте, ви як, як до дитини відноситесь?» Ну теж, якщо якби е, е, така формулювання. знаєте, простота хуже воровства от, для мене. Да? Поэтому простота нам тоже не подходит. Все прости такие, знаете, вот люди. Китска, у Подозрительно. Вот. И ребята, которые не отвечают на вопросы. Здесь всегда нужно подходить с позиции, что как бы они что-то берут, да, и они должны отвечать на вопросы. А если вы, ой, да, вы берете, куда подвести, это, ну, как бы вы не выясняете ничего, вы, вы, как бы с позиции какого-то попрошайки, да, подходите к делу, и опять же, непонятно, к чему. То есть, э, <клев> задача какая? Провести аккуратное, да, собеседование, да, выяснить, э, куда забирают, был ли опыт и так далее. Намекнуть, что есть какие-то финансовые вложения, будущие какие-то моменты, с которыми там будет помощь, конечно же. А вот если человек как бы, ну, такой, знаете, не хочет отвечать на вопросы и так далее, ну, все, до свидания, ничего страшного, код подождет нормально. Вот, то есть много ситуаций, что после пристройки, ну, люди не отвечают там на звонки и что-то еще. Ну, не надо спешить. Ну, знаете что, если хотите побыстрее пристроить кота и избавиться от ответственности, не надо вообще заниматься добром. Проходите мимо этих котят, да, если вы побыстрее пытаетесь его сплавить со своей передержки. Проходите мимо, не занимайтесь добром, потому что, э, ну, во-первых, хорошими делами прославиться нельзя, во-вторых, если непрофессионально этим заниматься, то тем более, да, поэтому э, надо учиться разбираться в людях, кому отдаешь кота и так далее. Потому что, вот, комичные случаи, чисто случайно встречаешь вот ситуации, когда берет какое то там условный Павло вейсковый для э, своей сестры. Днем, вечером оно уже на улице. Ну как это так? Это у меня энергетика, да, притянулась, как бы, что я его нашел, да? Получилось потом еще найти порядочную семью. Поэтому кто-то ищет для каких хороших себе дел и утешений, это последний вопрос. Висковый, калика, утишеты, детына. Это последний вопрос. Первый вопрос, насколько человек понимает, что такое быть хозяином животного. То есть рубрика ⁇ Черный список ⁇ это первая рубрика, которая должна фигурировать во всех этих группах и так далее. Где? дети эти черные списки? Значит, нет, значит, большинство людей мы просто отдаем, не контролируем э, и так далее. У меня вон люди месяцами со мной на связи. Эти котята у меня, они вот до стерилизации взрослеют, и я езжу там, чуть ли не ногти постригаю, как э, крестный отец. Все на связи и так далее. Э, и обязательно, конечно, желательно, я уже для себя сделал вывод, что... Э, я буду завозить я буду завозить домой значит я буду знать адрес не буду отвечать чек на звонки я приеду все поэтому рубрика черный список да, и уметь разбираться в людях кому отдаешь кота не всегда. так называемая семья лучше подвала. Да?